I didn't want to get stagnant, so I started looking for places to learn new things, you know. Mm-hmm. And I trained with jiu-jitsu guys, Brazilian jiu-jitsu guys, judo guys, Frank Shamrock, famous fighter in UFC, or whoever I could find. Он тренировался со всеми, с Шамроком, понимаете, с бразильским джиу-джитсом везде, и, значит, вот в этой плане смотрел, проверял свое самбо. With one of the Olympic, US Olympic boxing coaches, anything that I could learn new. So, and what I discovered in training with all these different people, и что я обнаружил, were, I discovered two things. One, I discovered that I still have missing pieces in my own samba. В моем самбе, я, так сказать, отсутствовали какие-то части, которые я хотел дополнить. But I also learned that I cannot take something from one place and easily make it. Но я увидел, что взять и присоединить просто к этому, к моему самбо, что-то другое, чужеродное, невозможно. Something that is strange to put to a living thing. Right. I have to apply it with the principles that I learned in mind. Значит, самое главное – сохранить принцип. То есть мне нужно было все сделать так, чтобы принцип... So, one example, I'll use a particular choke that I learned after I was on my own, but how I applied it to some movement principles that Alex taught me. Сейчас он покажет. So, many martial arts, when they teach a forward roll, they teach that you have to roll at a distance, right? So they teach forward roll over here, like this. Right? Вот. Ну, броски у людей бывают, то есть кувырки бывают длинные, короткие, вот, значит. But the way that I learned forward rolls from Sambo is to roll over here. Вот, в самбо, вот то, что вот он указал пальцами, мы в основном кувыркаемся здесь, почему? Потому что Because в близком бою тут много техник идет из этого. Rolling over here. А есть техники, которые вот в самбо, вот, далекие, для того, чтобы здесь начинать сражаться, так сказать. Ну, this, преодоление расстояния. This maybe is good for athletic development, but it creates a gap. Да, space. Это хорошо может для атлетики, для гимнастики, но в целом это большое расстояние, оно нереально. And rolling over here creates closeness to my opponent, right? Да, да. И когда я вот делаю все эти кувырки, вот это, видишь, в принципе, я и соблюдаю то, что Алекс меня учил. So, for example, rolling knee bar, right? Вот посмотрите, значит, это как раз такой же, как делается прием болевой на колено. На колено из такого вращения. If I roll improperly, if I roll forward over there, если я буду делать так, как это делают там джиу-джитсу, I cannot attack. Мне не атаковать ногу, я не смогу этого сделать. I miss my opponent. Видите, мне не сделать больше. Не тащить туда. Yes. В дзюдо, в джиу-джитсу это делает. А в самбо, Давай. If I want to do a proper rolling knee bar, I have to go beneath him, right? Да. А если я сделаю это, здесь все идет. Саша, узнаешь? Мы с тобой говорили об этом. So this is the concept of rolling close, staying close. Вот это один из принципов, концепция, как находиться рядом. All principles, standing, all grappling, once I make a connection, I don't break the connection. I stay with him all the time. Я с ним, то есть вот видите, он прижимается. No gaps мы называем это. If I break this connection, just like the knee bar, if I roll away, break the connection, then I lose my technique, I lose my opponent, I lose the fight, probably. Right? So, if I grab his jacket, right? Same thing, I want to roll underneath him. А вот теперь я на этом начинаю вращаться, видите? То есть здесь какая вещь получается? Смотрите, в принципе, это кажется нереальным. Тут невозможно отсюда перейти на такой удушающий захват. Но вращение вот змееобразное такое позволяет ему пройти туда. Почему? Ну, потом мы это с вами рассмотрим. Пока просто смотрите. So, again, slower. Boom. One. Two.
But like a python, I have to get tighter, tighter. Как питон, нужно еще плотнее и плотнее все вот в это входить. See, if I just hold my position and roll, I will not get it. If I just roll. Смотрите еще раз. Видите, уже все. This is not stable. Если он не взял, все закончилось. То есть это пример того, что вот такое вращение. Помните, ну вы, те, кто сейчас с Володей занимается, скоро вы начнете вот эти все вращения с руками, с руками. И это не будет работать вот так, если вы не будете делать, применять этот принцип. So it's most important to be like a python and smother. Then you will always be safe. Дышение произошло. I just watched Nicholas who watched his competitions, movies, and I was impressed. He is good. He is very good. Well, I believe that you are making acquaintance with one of future champions of the world, right? Так что я думаю, что вы знакомитесь с будущим чемпионом мира. You give me a chance later on to have a picture with you, right? Okay. In my experience, competing in lots of other martial arts that are not Sambo. Да, я по своему опыте вот в соревнованиях разных других стилей. There are three things about Sambo that make it possible to do well in other arts. Три штуки есть у самбо, которые, ну, я скажу от себя немножко перефразирую, которые дают превосходство всем другим. Because Sambo is not a finite system, I can take techniques from other arts and mix them into Sambo and they become my Sambo. Да, то, что я вам говорю постоянно, и то, что мы делали всегда в Америке, самбо, мы можем взять другую технику, но если она приспособится. That's the first thing. Да, so if I learn from Muay Thai, если я и выучил из мутая, что можно ударить человека так, and if I learn from karate, или я делаю там какой-то удар карате, I have to find out how to make those part of my samba. Да, я теперь должен из этого найти, как чтобы это стало моим самбо, потому что я изучаю по принципу. So here is Muay Thai. Это мутай, но он, конечно, бить не может, вы понимаете, Дима. Here is Sambo. И вот вам пример, что еще добавляется, просто скажем от самбо. То есть, как мы, здесь вот хороший переход такой, смотрите, вход. Here is karate. Вот, например, берем карате. Here is Sambo. Видите, тот же самый удар. Вы уже смотрели, да? То же самое дело мы с таким же видели, как. Поворот такой только ногой делал, они делают с падением. Почему? Потому что так, без спор.